нет. Сейчас мы ведем репортаж из Спасо-Преображенского монастыря. Мы находимся на колокольне. Удобно. Где какой-то месте стоять. Если чуть Гор. У меня, нет. Я взял. Да. Егор, отойди там от троса. Егор, камеру. Так, это спуск и подъем. Точнее, это подъем на колокольню. Здесь еще ничего не оборудовано, поэтому приходится спускаться в таких муках.